у меня раньше была сухая кожа, после липофилинга очень большие изменения. Добавилось безумно привлекательный, красивый объем. Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Комплиментов стало в два раза больше. Дуже задоволена результатом. Так, результатом я дуже задоволена. Я дуже задоволена и вдячна. Мне дуже подобается работа. Ты любуешься в зеркало и видишь это прекрасное преображение. Старые фотографии уже не хочется смотреть. Вітаю! Сьогодні планується об'ємна операція в жінки після великого схуднення, що буде включати в себе комплексне відновлення жіночих статевих органів, їх тургор, їх пружність, а також для повного функціонування статевого життя та задоволення. Этот комплекс мы назвали Феррари в бикини, потому что... Именно так пришла наша пациентка когда-то после такого омоложения интимной зоны и сказала, что доктор, вы мне сделали Феррари в бикини. И после этого это стала наша процедура, потому что она отличается от стандартной пластики, стандартной подтяжки передней и задней стенки. Это намного больше комплекс, которым мы занимаемся не только подтяжкой структур, но и улучшением качества, омоложением, регенерацией и эстетическим вопросом такие центры по эстетической коррекции интимные зоны это уникальная возможность для женщин создать не просто функционально хорошую зону с которой будет приносить удовольствие не только женщине но и мужчине но и сделать зону достаточно красивой чтобы было комфортно на пляже в бассейне в раздевалке в любой момент чувствовать себя голой и неуязвимой из-за вида той зоны. Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно. Я дуже вражена подходом и ривным клиники до пациентов. Уникальный подход каждому. И забота, внимание на сто процентов от всего медперсонала гарантировано. Девочки очень внимательные. Доктор Анастасия просто лучшая отличная клиника, все на высшем уровне. Дуже дякую, Анастасия, это ваша в целом, и за ваши отношение к каждому из вас, потому что вы действительно наимоверны. Самое лучшее, что ты можешь какой результат получить, это именно это место. Я очень довольна своим решением, то, что я сделаю это у Анастасии. если есть мечта, есть желание, то обязательно нужно это делать. Есть мечта. Реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.